Місто жовтті води 26 липня. Зберігати та боронити батьківщину. Це одне з основних завдань цивільного корпусу АЗОВ, представники якого зустрілися днями з мешканцями нашого міста. Зустріч відбувалась увечері на бульварі Свободи. Жовтоводцям презентували фільм про діяльність громадського руху Азов. Цивільний корпус АЗОВ є створеною при полку АЗОВ громадською організацією. учасники якої бажають захищати украинские міста от проявів сепаратизму та дати розквіт українській нації та державі. А в рамках обласного туру середку цивільного корпусу Азов по Дніпропетровщині завітали азовці і до жовтих вод. Сейчас ми їздимо по различним градам Дніпропетровської області, по крупним і маленьким, і представляємо наше движення. Проводимо презентацію Азовського руху, розказуємо людям про нас, розказуємо, чим ми займаємося, розказуємо наші плани на майбутнє. і призиваємо всіх бути активними до нам приєднатися і нам допомагати. Сегодня мы приехали в город Желтые воды. Здесь уже у нас есть ячейка. И сегодня мы приехали еще раз о ней заявить, представить ее главу и рассказать всем желтоводцам о нас, о том, чем мы занимаемся, чем мы собираемся заниматься. Сейчас мы соберем людей на площади, выступим перед ними и покажем фильм про наше движение. После этого ответим на вопросы всех горожан и, опять же, всех тех, кто заинтересовался, всех тех, кто хочет к нам присоединиться, всех тех, у кого есть к нам какие-то вопросы, Ми готово відітять в своїх рядах, готових да записувати там і якби готово тому к боні Не для кого не секрет, що в жовтих водах мешкає багато патріотично налаштованої молоді, якій небайдужа доля держави та рідного міста. Саме таких людей з активною життєвою та громадянською позицією чекають в команді цивільного корпусу Азов. Сегодняшним мероприятием мы хотим донести, что каждый желающий, каждый украинец может быть полезен в своей стране. Мы те ребята, мы то движение, которое готово брать в свои руки инициативу и брать на себя вот это лидерство в борьбе да, за нашу страну. И мы хотим донести, что каждый украинец в меру своих сил может чем-то помочь, может быть полезен нам. И, конечно, каждый желающий может к нам присоединиться, может быть участником нашего движения и вместе с нами строить нашу страну. Представители цивильного корпуса «Азов Днепр» приехали сюда, в ваш город. Здесь проводим презентацию организации, показываем фильм «20-минутный про Азовское движение». Ну, сегодня ходили по городу, опрашивали людей, как они относятся к Азовскому движению, ну, и тому подобное, информировали, скажем так. Люди, в принципі, в большинство позитивно отзываются об Азов. Були случаи, ну, женщины говорили, що ви наш пример, Ми дуже рады, що ви є. Спасибо, що ви приїхали. Члени цивільного корпусу Азов більшості свої учасники АТО. Тож, що таке боротьба за суверенітет, знають на конкретних справах. У 2014 році я зі своїми друзями пішов добровольцем в Полк АЗОВ. Там отслужил почти год, и затем вернулся в Днепр. И в Днепре мы как бы не стали сидеть сложа руки. Мы создали, как и по всей Украине, движение, гражданский корпус АЗОВ и, собственно, занимаемся общественной деятельностью. Про это мы также сегодня подробнее расскажем. На самом деле у нас очень много сфер работы. Это пропаганда наших украинских национальных идей, работа с молодежью, пропаганда здорового образа жизни, борьба с различными незаконными элементами в нашем обществе. То есть, мы, как бы, не сидим сложа руки мы развиваемся. До цивильного корпуса Азов я участвовал, я с самым пошел в первую волну добровольцев, то есть это лето 2014 года, я закончил четвертый курс, и получил диплом бакалавра и поехал на войну. Там пробыл до августа, до конца августа, получил ранение, после этого вернулся сюда, ну, оправился от ранения и принял участие вот с парнями в Азовском движении, в цивильном корпусе Азов. Сейчас переквалифицировался на парамедика и занимаюсь, проводим медицинские курсы на базе нашего гражданского корпуса и периодически выезды в зону АТО, как медики на ротацию выезжают. Наша история началась в 2014 году. С самого начала событий на Донбассе, с самого начала войны мы, молодые ребята, патриоты, добровольцы, бросив все, поехали на восток, поехали на Донбасс воевать и защищать целостность и независимость Украины от э, внешней агрессии врага. По приезду сюда, по приезду с фронта, в свои родные города, мы увидели тот хаос, который, к сожалению, здесь происходит. И приняли решение не сидеть сложа руки, а создать гражданское движение для того, чтобы наводить порядок и для того, чтобы начать строить свою страну, строить наше общество. Так появился гражданский корпус Азов. По всей Украине ветераны полка Азов создали это гражданское движение. Оно существует уже практически год, и за этот год сделано очень много. Чем мы занимаемся? В первую очередь это пропаганда наших украинских национальных идей. Мы считаем, что в той ситуации, в которую попала наша страна, абсолютно все должны быть патриотами и должны быть готовы бороться за нашу страну на всех фронтах. Мы занимаемся военно-патриотическим воспитанием молодежи. Это не просто слова, для этого по всей Украине мы проводим сотни уроков, тренингов, лекций, уроков мужества. Мы хотим воспитать молодежь, сегодняшних школьников, студентов, патриотами Украины, теми людьми, которые вырастут и будут строить нашу с вами страну, на которых мы надеемся и за кем наше с вами будущее. Мы занимаемся активной пропагандой здорового образа жизни, спорта, потому что мы считаем, что каждый украинец должен быть здоровый и должен уметь постоять за себя, за свою семью и за свою страну. Для этого мы открыли десятки залов по всей Украине. Для этого мы ежедневно проводим тренировки, секции для молодежи. Мы занимаемся поддержкой общественного порядка в обществе. Боремся с незаконными элементами. Все это показывает, что мы патриоты не просто на словах, а и на делах. Все это показывает, что мы реально хотим что-то поменять. И сегодня, с сегодняшнего дня, мы хотим переходить на новый уровень. Сегодня мы приехали к вам, в город Желтые Воды, для того, чтобы пообщаться с вами и на самом деле попросить вашей поддержки. Хотелось бы сказать всем вам, абсолютно каждому из вас, будущее Украины, будущее нас с вами, будущее наших детей зависит от каждого из вас. Каждый из вас может не сидеть дома, не сидеть сложа руки, а бороться и положить хотя бы свой маленький кирпичик в наш общий дом под названием Украина. Каждый из вас в меру своих сил может быть полезен. Каждый из вас может что-то сделать. Каждый из вас может взять инициативу в свои руки. Мы азовцы, мы азовское движение. Берем инициативу на себя. Мы берем инициативу в борьбе за нашу страну и за наше будущее в свои руки. Поэтому мы призываем каждого из вас, каждого украинца, каждого патриота, каждого неравнодушного к судьбе нашей страны присоединяться к нам, помогать нам, проявлять активность. Потому что только от каждого из вас зависит будущее от нашей страны. И только от каждого из вас зависит вклад в нашу общую победу для нашей общей цели и нашего счастливого будущего. Слава Украине! Слава! В принципі, тут зібралися люди, які знають один одного. Це була чергова нагода просто зустрітися. Така пора зараз літня. Люди в аграрному секторі заняті, тому не так багато людей зібралося. Але ми всі один одного знаємо, ми всі знаємо, які заходи проводить цивільний корпус АЗОВ Жовті Води. І я думаю, що ми будемо зустрічатися на наших акціях, на наших заходах. Ну а хто ще, можливо, є такі люди, які не знали, що у нас є цивільний корпус, хоча сумніваюся по місті жовті води. Нарешті узнали про це. І якщо буде бажання і натхнення, приєднаються до нас. Слава Україні жовтовоців різного віку, які прийшли на зустріч з азовцями. Зацікавив фільм про діяльність полку та цивільного корпусу. Осередок цивільного корпусу Азов існує і в нашому місті. Тож небайдужих людей, тих, хто розділяє погляди та ідеологію членів руху Азов, вони чекають у своїх рядах. Азовці впевнені, принести користь рідній землі може кожен.